Есть село в Подмосковье, Уборы. На Москва-реке тихо стоит. Там полей зеленеют просторы. Открывается сказочный вид. У каскада прудов Шереметьево звездным куполом храм вдруг ожил. После сна и раздумья столетнего дверь со скрипом замка отворил. Заиграл на церквушке проснувшийся новый колокол, старый мотив. Заходи же, народ не согнувшийся, зазвонил, свой язык распустив. Заходи, молодежь несмышленая, здесь найдете начало начал. Приходи, люди, верой сплоченные, звонкой песней он вновь зазвучал. И от этого звона душевного по рукам пробежал холодок. Здесь я принял решение верное и с надеждой шагнул на порог.